Огонь — это наше все. И сегодня Прометеем буду я. Я точно разожгу костер очень простым методом. Ребята, берите и записывайте. На самом деле я с собой взял еще немножко сухой ваты, конечно же, и баночку моей любимой марганцовочки. Посмотри, как это делается. Палочка здесь затачивается, во второй прорезается канал, и немножко вот таким вот способом пока просто натирается. Вату выкладываем вот так вот спереди. Берем марганцовку, вот в это отверстие насыпаем. То есть желобок для нее был? Да. Марганцовки можно сыпать, в принципе, побольше, потому что гореть будет именно она. Сахара сыпем 1/10 от марганцовки. Перемешиваем это все, как я уже сделал. Чуть-чуть все оббиваем. И начинаем просто. Дымок пошел. Ох, ничего себе. Ни разу такого не видела. Ну, я повелитель огня. Что сказать.